29 травня український уряд затвердив комплексну програму реформування та розвитку збройних сил України на найближче п'ять років. Тож свою чергову зустріч з представниками мас-медіа керманич оборонного відомства розпочав з повідомлення про те, що зараз цей надзвичайно важливий для повноцінної життєдіяльності нашої армії документ. Очікує на погодження у секретаріаті Ради нацбезпеки та оборони. За словами Павла Лебедєва, над розробкою програми доволі тривали час у тісної взаємодії працювали всі за Кавлені міністерства і відомства її першочергове завдання провести реформування національних збройних сил таким чином, щоб, по-перше, отримати сучасну мобільну та боєздатну армію, яка спроможна забезпечити територіальну цілісність нашої держави. А по-друге, на 100% вирішити питання соціального захисту українських військовослужбовців та членів їх родин, Основні аспекти, які заложені в цю програму, це на п'яти років направити максимальні ресурси. на поддержание боевой подготовки. Это обучение военнослужащих на боевой технике тренажерах. Под это заложена определенная материальная база, финансирование. Если до 2010 года практически отсутствовал налет часов для, по авиации, прыжков с парашюта для мобильных десантных войск. Также отсутствовала боевая подготовка в сухопутных войсках. То сегодня, начиная с 2010 года и в продолжении 2017 года, все это увеличено в разы и созданы все предпосылки для того, чтобы военнослужащие занимались профессионально своим, своими обязанностями. Второй аспект – это поддержание и ремонт обновления вооружения и техники. Здесь тоже заложены значительные ресурсы, порядка 28 миллиардов гривен на протяжении 5 лет, которые предусматривают как ремонт, так и новые образцы техники. В первую очередь это будет направлено в авиацию, флот, высокомобильные войска и сухопутные войска будут направлены на те средства вооружений, которые сегодня, исходя из технологий, необходимы для выполнения боевой задачи. 28 миллиардов на эти цели по расчетам Генерального штаба достаточно, чтобы выполнить поставленную задачу. Третий аспект – это переход на профессиональную контрактную армию. По оценкам как и Министерства обороны, так и соответствующих институтов мировой практики, необходимости и целесообразности перехода на контрактную армию оспаривают, наверное, бессмысленно. Вопрос, готова ли страна, готовы ли люди идти в вооруженные силы, то Мое мнение, что для этого необходимо создать определенные условия, и желающие служить в вооруженных силах появятся, и они придут. Для того, чтобы эти условия создать, необходимо решить в первую очередь социальные вопросы. Это вопрос денежного удовольствия. Вы знаете, с 1 апреля этого года Денежные удовольствия на протяжении этого и следующего периодов будут увеличены в два раза. Это первое. Второе. То, что касается других вопросов социальной защиты, медицинское обслуживание, образование, компенсационные выплаты, в том числе за подноем жилья. Що стосується останнього, то Павло Лебедів поспішив порадувати українських офіцерів безхатченків, розповівши про те, що на засіданні кабінету міністрів яке передувало брифінгу, прийнято рішення про виплату їм компенсації за оренду житла. Прийнято проект міністерства оборони о компенсації за піднайом житла для воїнослужащих, який передбачає його розмір порядка 2,5 тисяч гривень на сім'ю із трьох людей, норматив. При сегодняшнем денежном довольстве офицера это значительная часть. Таким образом, вопрос компенсации за жилье уже решен. Второй аспект это, – это понятно, что жилье для военнослужащих, контрактников в первую очередь. Мы тоже этот вопрос сдвинули с мертвой точки. Сегодня идет интенсивное переоборудование казарм под жилье для контрактников холостяков и строить, и переоборудование казарм под общежитие семейного типа для тех контрактников, которые имеют уже семьи. Мы планируем за два года построить 10 тысяч койко-мест. Щодо забезпечення постійним житлом військовослужбовців, які стоять на квартирному обліку, а таких більше 45 тисяч, то Павло Валентинович відверто каже, дива не станеться. Однак він обіцяє, що міністерство оборони докладе максимум зусиль до того, щоб діючі військові отримали службові квартири. Ця проблема буде вирішена. Вона вирішується вже сьогодні. Путем як вода в експлуатацію тих домов, з сідьмова вода стоять, стоят недостроенные, И изыскивается финансирование не только бюджетное, но и благодинное под эти цели. И мы планируем порядка полутора тысяч квартир под служебное жилье военнослужащим предоставить. Так уж в аспекте вырешения решения жиловой украинской армии Павло Лебедев покладає великі надежды на эффективную работу программы реализации вивільнених воинских местечек. Военные городки, которые освободились в результате реформирования на протяжении 20 лет независимости украины сегодня они практически все находятся несмотря на то что их охраняет 2000 человек и на это в год тратится порядка 200 миллионов гривен находятся в непридатном состоянии мое мнение что под эти городки Нужно создать все условия, а постанова Кабинета министров тоже принята. Она подразумевает то, что это имущество, городки в первую очередь, будут через уповноваженные предприятия под контролем Кабинета министров, фонда Майна, фонда Майна и другими местными администрациями выставлены на аукцион для того, чтобы на эту территорию пришел инвестор который придет с инвестициями, создаст рабочие места, налоги, чтобы не быть собакой на сене. И считаем, что, ну постановой прописано, что эти средства, полученные от реализации этого ненужного имущества, пойдут на реформирование вооруженных сил, в первую очередь на социальные вопросы, связанные со строительством жилья для военнослужащих. За словами міністра оборони, вирішення двох головних соціальних проблем української армії підняття рівня грошового утримання та забезпечення особового складу житлом дозволить нашим збройним силам виконати головну вимогу сьогодення безболісно та своєчасно перейти на контрактну армію. І для цього є конкретні передумови вже сьогодні. Необхідність професіональної армії, вона підчеркнута тим, що солдат. Сегодня у нас срочная служба служит один год. Полгода он проходит учебку, полгода он уже готовится к увольнению. Соответственно, любой контрактник заключает контракт на 3-5 лет. И понятно, что за этот период он, это его БТР, танк или другая техника и соответствующие отношения, потому что ему на этой технике работать каждый день. Переход на контрактную армию не только позволит нам сэкономить деньги на боевую подготовку, но и обеспечить поддержание техники в рабочем боевом состоянии, которое всегда готово в любой момент выполнить боевую задачу. Чтобы все споры прекратить, а будут ли контрактники, а хотят они служить, на сегодняшний день цифра прироста 3100 говорит сама за себя. То есть решение вот этих вот социальных вопросов, оно как раз дало стимул, толчок для перехода на профессиональную армию. Считаю, что если этот год он будет количественным по наполнению контрактников, то уже 2014 год перейдет в качество. Соответственно, отбор в контракт, ну, по контракту будет происходить не только там исходя из физических данных или его желания служить, а он уже будет проходить по другим критериям, то есть наступит период конкуренции, конкуренции и комиссариаты будут выбирать и отбирать достойных и лучших. Тож восени цього року, впевнений Павло Лебедів, лави української армії востаннє поповнять військовослужбовці строкової служби. Після чого Збройні сили цілком і повністю перейдуть на комплектування за контрактною основою. З весни ми сократили призив срочної служби в два рази. Вміста 15 тисяч, як планувалося, 7,5 призвано. Ми вже не призиваємо личний состав срочної служби во флоту. авиацию и высокомобильные войска, где уже созданы все предпосылки для перехода на контрактную армию. Поэтому 2014 год он уже, то есть осенью 2014 года будет уволен последний солдат срочной службы. Звісно, що у процесі реформування чисельність української армії буде суттєво скорочено. Про це вже неодноразово говорилося, і на цьому ще раз, під час свого брифінгу, наголосив міністр оборони. Сьогодні численно 182 тисячі при 70 тисяч личного составу, які относяться к бойовим частинам і подразделениям, соответственно, 110 тисяч це все. Подразделение тылового обеспечения или же второстепенные, ну, подразделения, которые выполняют второстепенные функции. Я как-то на прошлом брифинге рассказывал об этом. За этот период мы приняли ряд подпрограмм, постановления кабинета министра. Это подпрограммы по освете, медицине, военным комиссариатам, квартирно-эксплуатационным частям управления и другим, которые как раз э, подразумевают приведение численности в то состояние, чтобы обеспечить боевую боеспособность вооруженных сил. Со 182 тысяч личного состава численность будет приведена на протяжении этого периода к 122, при том, что боевые подразделения составят те же 70 тысяч. Ну, если быть точнее, 67 составят боевые подразделения. Поэтому реформирование будет касаться именно непрофильных, как освита, как военные комиссариаты. С 8,5 тысяч военных комиссариатов численность она будет уменьшена до 3. В результате 350 миллионов гривен в год ежегодная экономия от содержания 7,5 тысяч зданий и сооружений, и, соответственно, личного состава. Почему происходит реформирование военных комиссариатов, меняются задачи, меняются цели. Но как результат, в том числе, высвобождаются ресурсы для осуществления реформирования вооруженных сил. С подачи журналистов не уминув увагу Павло Валентиновича такой важной темы, как реформирование галузи військовой освіти. У нас существует двусторонние соглашения между разными странами именно в том числе и в подготовке военного образования, в подготовке как офицеров запаса, так и других специальностей. Если касаемо реформы военного образования, то в чем оно состоит? Сегодня, сегодняшняя ситуация. У нас в Освите числится порядка 25 тысяч личного состава, а из них курсантов всего 5 тысяч. То есть 20 тысяч обслуживает 5 тысяч курсантов. Из этих 5 тысяч, полторы тысячи – это специальности двойного назначения. Что имеется в виду? Это юристы, финансисты, перекладачи и другие журналисты военные, которых обучают другие цивильные вузы. Наверное, это неправильно тратить бюджетные кошты на и 20 тысяч персонала на эти специальности. Их правильно на конкурсной основе там, запросить, разместить и получить. Реформа Военный, военное образование оно носит как раз следующий аспект. Мы поставили цель набрать в освиту 10 тысяч студентов для обучения гражданским специальностям. Это касается в первую очередь не за счет бюджета, а за счет коммерческой формы оплаты, и порядка 10 тысяч иностранных студентов, государства которых заинтересованы в подготовке офицеров запаса. Есть страны, с которыми мы уже подписали данное соглашение, и студенты этих стран учатся в Украине, в других совершенно вузах. И они в течение года-двух лет, в зависимости от программы, могут получить в том числе офицер, должность офицера запаса. Понятно, что это тоже происходит на платной основе. Вот такую реформу мы начали. Загалом каже міністр оборони: на реформування української армії відповідною п'ятирічною програмою передбачено 130 мільярдів гривень. 28 з них планується направити на її модернізацію, ремонт та закупівлю нового озброєння для авіації, флоту і сухопутних військ.